Вот какая-то падла вчера шашлычки, похоже, жарили. Вот торф горит. Пойдем сейчас за водой тушить. Надо было подождать, чтобы оно не вытекало. Ты все уже 2 бутылки вылил? Пускай впитается, а потом вторую. А то оно все мимо выливается. Вот так вот. Вроде пока не дымит. Еще горит где-то. Гады. Разводят костры. Шашлычки пожрут и оставят вот так вот. Сейчас будем заливать. Так. Как тут пройти-то? Тут болотище везде. Воды набрать в бутылки из озера. И сейчас будем заливать вот там. Вон она дымится. Вот заливает. Он с той стороны обошел.